Добрый день, девочки. Всем хорошего дня, несмотря на погоду. Сегодня хотела оставить отзыв про вот этот продукт Новамин. Это природный антиоксидант. Здесь есть витамин А, С, Е. Так как мы его испробовали уже сами, я уже пью третий день, получается, и дочка старшая, ей 9 лет, она тоже пила. Она стоит 810 рублей, а по акции 600 с чем-то, я ее приобрела. Как раз так совпало, что мы ее взяли, и на следующий день дочка пришла, говорит, у меня горло болит. Я долго не думая, так как уже наслышана отзывами тоже, дала ей 3 капсулы. Вот такие 3 капсулы дала ей утром и вечером. На второй день она говорит, еще болит, тоже дала утром, вечером. И на третий день я у нее спрашиваю, она говорит, что-то я даже забыла. Она говорит, у меня не болит, когда я кушаю. И насморка у нее, кашля не было. Был немножко, она чихала. На 4-й день уже она все, и я сама даже забыла. Я у нее спрашиваю, нет, но я все равно ей дала, как профилактика уже все равно дала ей и на 4-й день 3 капсулы. Позавчера сама заболела, но после обеда у меня начал течь нос. Но если у меня начинает течь нос в обычное время, оно у меня где-то продлевается 5 дней. Сначала как водичка, потом уже этот нос забивается. И я долго не думая, тоже сразу почувствовала, что уже нос течет. Выпила сразу таких 5. 5 выпила. Приготовила, сейчас тоже попью. Потом утром забыла еще. Такие 5 выпила. У меня на следующий день уже вчера больно так не текло, когда на улицу выходила, так и тогда прихожу домой и немного текло, но не как обычно. У меня обычно, когда голова болит, это здесь все течет, как будто мозги вытекают. Такого состояния вообще не было. Я удивилась, так как, говорю же, мучилась. У меня даже шрамы остались от герпесов, когда у меня начинает заболевание, это выходит. Как всегда. А в этот раз ничего такого не вышло. И у меня с горлом все нормально, кашля такого нет. Только еще есть одна сторона не дышит, заложенность носа еще есть. Сегодня 3-й день, сейчас выпью и вечером. Потом посмотрим, на сколько дней оно у меня продлится. 3, 4 или 5, как у дочки, у нее 4. Хотела вам сказать, что этот продукт очень хороший и действует. На себе испробовали.